Всем привет! И в этом видео мы с вами свяжем вот такую сумочку со звездочками, крючком. Перед началом этого видео не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить новые мастер-классы по вязанию и не только. Для этой работы нам понадобится пряжа желтого цвета. У меня вот такая пряжа, все ее характеристики вы можете увидеть на видео. Также нам понадобится синяя пряжа для основы. У меня достаточно большой клубок, поэтому мне сполна ее хватит на сумку. На всякий случай можете взять пряжи побольше. Также нам понадобится крючок на 5 мм, ножницы и иголка с пуговицей. Возьмите пуговицу побольше и иголку, желательно с большим ушком. Начнем вязание со звездочки. Делаем на пальцах своеобразную букву X. С другой стороны захватываем нить. Поворачиваем крючок, захватываем свободную нить и продеваем ее через петлю. Теперь накидываем нить на крючок и продеваем ее через петлю. Так вяжется воздушная петля. Мы сделали одну, нужно связать еще 2 такие петли. В итоге должно получиться 3 воздушные петли. 2 раза накидываем нить на крючок, заводим его в кольцо, захватываем свободную нить, накидываем, продеваем через 2 петли на крючке, снова накидываем и продеваем через 2. Так вяжется столбик с одним накидом. Мы связали один столбик, нужно связать еще 13 таких столбиков. В общей сумме должно получиться 14 столбиков с накидом. Делаем 5 воздушных петель. Пропускаем одну воздушную петлю и во вторую заводим крючок. Захватываем нить, накидываем и продеваем. Так вяжется столбик без накида. Накидываем нить на крючок, заводим его в следующую петлю. Захватываем нить, накидываем и продеваем через все петли. Так вяжется полустолбик с накидом. В следующей петле вяжем столбик с накидом, который мы уже умеем вязать. Два раза накидываем нить на крючок, заводим его в последнюю воздушную петлю. Захватываем свободную нить, накидываем нить на крючок, продеваем ее через 2 петли, накидываем, продеваем через 2. Снова накидываем и продеваем через 2. Так вяжется столбик с 2 накидами. Теперь отсчитываем 3 петли от нашей петли, в которой мы сейчас вяжем. И делаем в 3-ю петлю соединительную петлю.
Вот у нас и получился один из уголков звездочки. Далее вяжем снова 5 воздушных петель. И делаем все те же самые столбики, то есть вяжем столбик без накида, далее делаем полустолбик, далее вяжем столбик с накидом, и вяжем столбик с 2 накидами. Отсчитываем 3 петли и делаем соединительную петлю. Вот еще один уголок связан. Так как у нас звезда пятиконечная, нам нужно сделать 5 таких уголков. 2 мы уже связали, нужно связать еще 3. Я ускорю этот момент, потому что действия повторяются. Если вы хотите увидеть шаги подробнее, можете замедлить видео в настройках. Делаем последнюю соединительную петлю. Вяжем одну воздушную петлю и обстригаем нить. Теперь берем синюю нить, складываем кончик вдвое, берем абсолютно любой из концов звезды, ну вот таких вот треугольников, и продеваем крючок в самую верхнюю петлю. Захватываем сложенный кончик и продеваем его через звездочку. Делаем одну воздушную петлю. Теперь будем идти по боковым петлям. Делаем полустолбик в следующую петлю. В следующей петле вяжем столбик с накидом. Переходим на следующую петлю и вяжем в ней столбик с 2 накидами. Теперь накидываем 2 раза нить на крючок и продеваем его в самую нижнюю петлю, на которой у нас заканчивается треугольник. Продеваем в нее крючок, продеваем нить, накидываем, продеваем через 2, снова накидываем и продеваем через 2. У нас стало 2 петли на крючке. Пока оставим их и накидываем еще 2 раза нить на крючок. Идем к следующему треугольнику и ищем в нем такую же самую нижнюю крайнюю петлю. Заводим в нее крючок. Захватываем нить, накидываем, продеваем через 2 петли, снова накидываем и продеваем через 2. У нас осталось 3 петли на крючке. Накидываем нить и протягиваем ее через все 3 петли. Далее вяжем обычный столбик с 2 накидами.
Вяжем столбик с накидом. Делаем полустолбик с накидом. И мы подошли к концу нового треугольника. Делаем столбик без накида и вяжем заново последовательность, которую мы только что связали. То есть вяжем полустолбик, потом вяжем столбик с накидом, вяжем столбик с двумя накидами. И снова делаем угловые столбики. Здесь мы начинаем вязать столбик с двумя накидами, но в конце оставляем 2 петли не провязанными, то есть не довязываем столбик до конца. Далее снова накидываем 2 раза нить на крючок и вяжем столбик с двумя накидами, и снова его не довязываем до конца. Когда у нас осталось 3 петли на крючке, накидываем нить и продеваем через все петли. Далее вяжем столбик с двумя накидами. Вяжем столбик с накидом. Полустолбик с накидом. И в конце столбик без накида. Я думаю, здесь понятно, как провязывать этот ряд. Просто повторяем последовательность, пока не придем к концу ряда. В последней петле вяжем столбик без накида. И делаем соединительную петлю в первую воздушную петлю, которую мы вязали в самом начале. Не переживайте, если сейчас работа морщится или кривит, это нормально, в будущем она расправится. Делаем одну воздушную петлю. Далее вяжем полустолбик с накидом. Вяжем столбик с накидом. Делаем столбик с двумя накидами. Далее снова вяжем столбик с двумя накидами. Теперь делаем 2 воздушные петли. И вяжем снова столбик с двумя накидами, но в ту же самую петлю, в которой мы вязали предыдущий столбик. То есть абсолютно в ту же самую петлю мы вяжем еще один столбик.
Это будет, так сказать, наш уголок квадрата. Здесь мы тоже будем повторять одну и ту же последовательность раз за разом. Вяжем еще один столбик с 2 накидами. Столбик с 1 накидом. Полустолбик. И сейчас нам нужно связать 3 столбика без накида в следующих 3 петлях, то есть по одному столбику на каждую петлю. И начинаем вязать снова ту же самую последовательность. Вяжем полустолбик с накидом, столбик с накидом, столбик с 2 накидами, снова столбик с 2 накидами, делаем 2 воздушные петли и вяжем столбик с 2 накидами в эту же петлю. Вяжем столбик с 2 накидами, столбик с 1 накидом, полустолбик с накидом и вяжем 3 столбика без накида. Не переживайте, если звездочка начинает как-то поворачиваться и вам может показаться, что вы делаете что-то неправильно. Это чувство обманчиво. На самом деле, если вы будете делать все в точности как на видео, то в конце вы увидите, что все вы делали правильно. И так и должно быть на самом-то деле. Поэтому не переживайте, не обращайте внимания на это. Просто попробуйте довязать до конца, и потом вы поймете, что сделали все правильно. Вяжем последние 3 столбика без накида. И делаем соединительную петлю в первую воздушную петлю, которую мы вязали в самом начале. Делаем 3 воздушные петли. И теперь мы будем вязать ряд только полустолбиками с накидом. В каждой петле мы вяжем по одному столбику. Но когда мы дойдем до уголка, там мы будем вязать столбики по-другому. Когда мы дошли до угла, нам нужно связать в нем 3 полустолбика. Вяжем первый столбик, второй столбик и третий столбик.
И переходим на обычные петли. Вяжем в них по одному столбику. И так мы провязываем столбики до конца ряда. То есть у нас на уголках будет по 3 столбика, а на сторонах в обычных петлях мы вяжем по одному столбику с накидом. Вяжем последний столбик и делаем одну соединительную петлю в третью воздушную петлю, которую мы вязали в самом начале. Обстригаем нить и прячем ее в работе. Просто продеваем крючок в случайных местах и протягиваем нить. Кстати, таких квадратов нам нужно связать в общей сумме 4. Мы сделали уже 1, осталось еще 3. Берем синюю нить и делаем закрепительную петлю. Берем 2 квадрата, повернутых к нам лицевой стороной, и прикладываем их друг к другу так, чтобы петли были друг напротив друга. Мы вдеваем крючок в петлю у одного из квадратов. Заметьте, что я это делаю за заднюю стенку, и далее вдеваю в противоположную петлю у другого квадрата. Также делаю это за заднюю стенку. Захватываю с другой стороны нить и протягиваю ее через петли. Давайте еще раз. За заднюю стенку завожу крючок у одного квадрата. Потом за заднюю стенку у другого. Захватываю с другой стороны нить и протягиваю ее через все петли. Я специально замедлила этот момент, чтобы вам было хоть чуточку понятнее. Сейчас я понимаю, что выбрала не самую удачную пряжу для мастер-класса, потому что на ней ничего не видно. Но ничего страшного, все учатся на своих ошибках. В будущем постараюсь такого не повторять. Сшиваем эти две половинки до конца стороны. Соединяем последние угловые петли. Делаем одну воздушную петлю и обстригаем нить. Хвостики прячем в работе. Снова делаем закрепительную петлю. Снимаем ее с крючка и идем к правому краю у сшитых квадратов. Находим там второй столбик из тех столбиков, которые мы вязали в уголке, и заводим в него крючок. Надеваем петлю и протягиваем ее. Вяжем 2 воздушные петли. И сейчас мы будем вязать полустолбики с накидом до конца этой стороны. В каждой петле вяжем по одному столбику. И так до конца ряда.
Довязав ряд, делаем 2 воздушные петли, разворачиваем работу и снова вяжем полустолбики до конца ряда. В начале каждого ряда мы должны обязательно провязывать 2 воздушные петли, не забывайте про это. Сейчас перед нами стоит задача связать 5 таких рядов. Мы уже связали 1, сейчас вяжем второй ряд, нам нужно связать еще 3-й ряд, 4-й и 5-й. Здесь нет ничего сложного, я думаю, вы все справитесь. Вот так примерно должно получиться. Вот здесь я показываю, что у меня связаны все 5 рядов. Делаем воздушную петлю и обстригаем нить. Я соединила еще 2 квадрата тем же самым способом, что и показывала ранее. Также делаю закрепительную петлю. Вдеваю крючок в самую крайнюю правую петлю. Вяжу 2 воздушные петли и начинаю вязать те же самые полустолбики с накидом. Отличие только в том, что мы вяжем теперь не 5 рядов, а 10. Но в конце не обрезайте нить, пожалуйста. Нам она еще понадобится, потому что мы еще должны там связать кое-какой один ряд. Просто пока что свяжите эти ряды, а дальше посмотрим, что с ними нужно будет делать. Здесь я уже связала все 10 рядов. Это будет нашей крышкой для сумки. Начинаем 11 ряд. Делаем 2 воздушные петли и вяжем 13 столбиков с накидом. Ни больше, ни меньше. Далее мы сделаем разрез для пуговицы. Связав все 13 столбиков, делаем 3 воздушные петли. Отсчитываем 3 петли и в 3-ю делаем полустолбик. Далее вяжем полустолбики до конца ряда. Довязав до конца ряда, делаем 1 воздушную петлю и обрезаем нить. Теперь мы накладываем работы друг на друга. Заметьте, что часть, у которой мы вязали 5 рядов столбиков, лежит ко мне лицевой стороной. Это очень важно. Сейчас мы будем пришивать пуговку, и пришивать мы ее будем именно на лицевую сторону. Можем сложить верхнюю крышку, которую мы только что довязали, и примерно можем определить, где будет располагаться пуговка. Я сделаю ее примерно на стыке 2 паттернов. Вот примерно где-то здесь. Берем нитку и складываем ее вдвое. Кончики завязываем на несколько узелков, так, чтобы у нас получился небольшой комочек. Вдеваем другой конец нити в иголку. Берем работу и идем на изнаночную сторону. Продеваем иглу в том месте, где примерно у нас будет располагаться пуговка. Протягиваем нить, но не до конца. Продеваем иголку между 2 нитками. Тем самым мы надежно ее зафиксируем. И затягиваем. Ну и пришиваем пуговицу. Я думаю, многие умеют пришивать пуговицы. Просто продеваем раз за разом иголку через отверстие в пуговке и в конце, так же как и в начале, закрепляем нить. Не продевайте нить лишь единожды через пуговицу, сделайте это хотя бы 4-5 раз для надежности. Это не займет много времени. В конце закрепляем нить. Не доводя нить до конца, в образовавшуюся петельку продеваем иголку. И так делаем несколько раз. В конце обрезаем нить.
Теперь будем вязать ручки у сумки. Делаем начальную петлю. Вяжем 5 воздушных петель. Пропускаем одну петлю и во вторую вяжем столбик без накида. Все ряды мы будем вязать столбиками без накида. Ряд за рядом мы вяжем столбики, пока работа не станет нужной нам длины. В начале каждого ряда мы должны делать одну воздушную петлю. Не забывайте про нее. Вяжем одну воздушную петлю, разворачиваем работу и снова вяжем столбики без накида. И так ряд за рядом. Когда связали достаточное для вас количество рядов, делаем воздушную петлю и обрезаем нить. Вот такая длинная ручка у меня получилась. Теперь мы будем соединять все элементы вместе. Прикладываем обе половинки друг к другу лицевыми сторонами, то есть снаружи у нас должна быть изнаночная часть. Это нужно для пришивания ручки, чтобы потом мы могли вывернуть работу и никаких швов не было видно. Делаем закрепительную петлю и снимаем ее с крючка. Вдеваем крючок в половинку, где у нас пришита пуговица, надеваем петлю и протягиваем ее через работу. Далее надеваем длинную ленту, которая в будущем будет ручкой, накидываем нить и продеваем ее через все петли на крючке. Идем дальше. Продеваем крючок сначала в полотно со звездочками, далее в ленточку, накидываем нить и протягиваем. Таким способом сшиваем работу по периметру. Вот так. То есть лента должна огибать полотно с 3 сторон. Когда пришили ленту со всех сторон, делаем воздушную петлю и обстригаем нить. Вот так примерно должно получиться. Теперь будем пришивать другую сторону. Берем ее и лицевую сторону поворачиваем внутрь сумки, то есть вовнутрь, а изнаночная часть должна, соответственно, быть снаружи. Ничего страшного, мы потом вывернем сумку и все будет хорошо. Также делаем закрепительную петлю и снимаем ее с крючка. Продеваем крючок сначала в длинную ленту, потом надеваем петлю и продеваем крючок в полотно. Захватываем нить и протягиваем. Действия остаются все те же самые. Также пришиваем полотно к работе с 3 сторон. Если вам было непонятно объяснение, как сшивать части вместе, я оставлю подсказку, где я более подробно объясняла на примере сумки, как сшивать все части вместе. Когда закончили сшивание, делаем воздушную петлю и обрезаем нить. И другой кончик ленты пришиваем к работе аналогичным способом. Все то же самое. Выворачиваем работу, и наша сумка готова. Спасибо большое, что посмотрели этот ролик, я над ним очень старалась. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Спасибо большое моим подписчикам, что предложили сделать мне такой DIY на эту сумку. Она получилась просто чудесной. Вы также можете предложить мне новые идеи для видео в комментариях. Буду очень вам признательна, если вы подпишетесь на мои соцсети или станете моим подписчиком на Бусти. Мой труд бесплатен, и я надеюсь, что он кому-то помогает и, в принципе, является полезным, кого-то веселит и поднимает настроение. Поэтому буду рада любой вашей поддержке, даже простому комментарию с добрыми словами. Спасибо вам большое.
за то, что смотрели мой ролик. Не забывайте, что вы самые лучшие. Спасибо вам большое. Пока.